Добрый день, уважаемый Михаил Ефимович, уважаемые участники совещания. У меня тема была бы традиционная хозяйственная деятельность и инновации. Вот 15 лет назад я издал книгу «Современные технологии для жителей Севера». Это на основе изучения опыта арктических регионов, от Аляски, Гренландии до Лапландии. И тогда я удивлялся, что можно делать комфортные условия жизни в любом уголке природы, несмотря на то, что это все были северные регионы. Мы все знаем, что в Якутии перепад температур больше 100 градусов. Мы живем в этих условиях и не обращаем внимания, что это является пределом жизни высших организмов на нашей планете. То есть при любых катаклизмах климата, пандемии, ядерной войны или что-то, хуже у нас не будет. Поэтому опыт проживания, благополучного проживания и развития людей в таких экстремальных условиях представляет очень большой интерес вообще для развития мировой цивилизации. И в этом плане, когда готовил это выступление, я понял, что традиционная хозяйственная деятельность и инновации у нас никак не сочетаются. Потому что в современном понимании инновации – это новшество, которое имеет реальный рыночный выход. А традиционные отрасли у нас в основном дотационные, и интереса ученых к этому нету. Поэтому у нас есть такой контраст, существуют ведущие академические институты, и в то же время развиваются IT-технологии, и они как-то, можно сказать, сосуществуют с уличными туалетами. Никто не обращает внимания на быт людей в сельской местности. Они развиваются самотеком, поэтому у меня было бы предложение, так как быт определяет сознание, объединить научные усилия не только наших институтов, но и вообще ведущих мировых, для того, чтобы создать на первых порах пилотное умное хозяйство, скажем, в экстремальных условиях. Так как люди создают из того, что наука производства сейчас умеет делать, с новыми материалами и так далее, создают же международную космическую станцию или подводную лодку, где люди могут автономно существовать очень долго. И, конечно, мне было очень печально и непонятно, как так бездарно у нас не обосновали научно-образовательный центр. Север – это территория устойчивого развития, потому что интерес мировой цивилизации к этим знаниям очень большой. И можно было сделать такие разработки, которые помогли бы не только практически сельским жителям, но и дали бы новые знания мирового уровня. Я в инициативном порядке сам занимался различными технологиями, которые могут улучшить быт людей на селе. И совершенно уверен, что в любом участке, уголке нашей территории из местных ресурсов можно добывать достаточно электроэнергии. А чтобы человек осваивал дальние территории, неосвоенные или заброшенные, ему нужно, во-первых, энергия, во-вторых, устойчивая связь, транспортная доступность и безопасность. Все 4 вопроса на современном уровне, они хорошо решаются. Например, солнечные энергоресурсы в нашей стране показывают, что в Якутии солнца намного больше, чем в Москве. Больше, чем в Феодосии в Крыму. В центральной Якутии солнце можно сравнить только с Ташкентом. Но
в Средней Азии атмосфера пыльная, у нас очень чистая. Плюс к этому у нас низкие температуры. Чем ниже температура, тем выше КПД солнечных батарей. И вот мы солнечными станциями обеспечили более 200 хозяйств в разных улусах, от юга до севера. Вот на верхней фотографии видно, что они работают благополучно и в Арктических островах, это на Новосибирских островах использовались. И солнце у нас, можно сказать, такое же, как в Японии, потому что там прибрежная страна, очень много туманов, облаков. И тем не менее, вот в Японии они используют и солнечные батареи в виде тротуаров, которые обеспечивают многоэтажные дома. По ветроэнергоресурсам у нас их тоже достаточно много. Начиная от центральной Якутии, с устья Алдана, Батамай, Сангар, там до Тикси и все Арктическое побережье, столько ветров и энергии, что впору туда не нефтепродукты возить, а экспортировать энергию обратно. То же самое можно сказать по рекам. 700 тысяч рек почти у нас есть. И сейчас микрогэс могут работать от течения 0,7 метров в секунду или 3 метра, 3 километра в час. Это примерно как течение реки Лена. То есть в летнее время там саилыки могли бы обеспечиться электроэнергией с помощью бесплотинных ГЭС. Кроме того, энергию можно получать от всего. Сейчас вот развитие науки позволяет это делать. Мы вот в конце 90-х годов разработали теплопреобразователь, который ставили на трубу печки. Вот мы показывали представителям Минсельхоза, но они сказали, что 12 вольт в 21 веке они никому не нужны. И нас прогнали тогда. Тем не менее, работы продолжались, и от любой буржуйки, печки можно получать электроэнергию. Пока дрова есть, как растопил, так и есть электричество. Сейчас есть светодиодные лампы, которые ярко светят и мало потребляют. И у себя я экспериментировал на даче. От печки одной можно получить до 500 ватт электроэнергии. Это полкиловатта. И тем более на этих печках можно и варить пищу, и получать тепло. Вот это видео включите, пожалуйста. Многие помнят, раньше был котелок. Раньше, помните, были эти котелки, которые можно было ставить на костер вот и получать электроэнергию. Это развитие этой темы. Провода стоит на плите, и вот видно, что есть электричество. Мы попробуем подключить сюда вот лампу, она очень хорошо горит. И сейчас мы добавим еще лампу. Мощность этого устройства 50 ватт, то есть 10 таких 5-ваттных ламп будет работать, если вы поставите это где-то в избушке, на любой железной печке или на обычной печи. А внутри вот для охлаждения есть вода. Вот такие есть для буржуйки печки, они около 100 ватт дают. Тоже могут использоваться на любом участке. Многие... Вот еще один тоже видео, включите, пожалуйста. Пробуем вот получение электроэнергии от силы тяжести. Вот 12 литров воды работают в качестве генератора. 3 лампочки светятся. В принципе, для охотника можно сделать такую штуку, чтобы он мог утром встать, когда делают зарядку, подтянуть на 4-5 метров вот такие 2 банки. Вечером
у него будет электричество, независимо от погоды. Так, или вот электричество от холода. Чего у нас много, так это холода. И за счет разницы температуры можно получать электроэнергию. Вот на улице там, скажем, минус 40, внутри помещения плюс 15. Мы пробовали, и система работает. Вот, по крайней мере, читать можно. И, в принципе, это можно тиражировать. Если поставить ее за батареи отопления, допустим, перепад температур будет значительно выше, и мощность будет выше. И мы вообще мало используем вот наши преимущества, да. Сейчас я вот покажу один гараж, стоимость его эксплуатации, отопления в течение зимы равняется 0 копеек. Вы знаете, что вода, например, замерзает и может разорвать любую железную, чугунную трубу. А это сколько надо энергии? Мы не умеем это использовать. Вот, например, гараж, о котором я сейчас говорю, там стоит грузовая машина. Отопление у него за счет замерзания воды. Больше нет, никому не платят. А вы знаете, вот что касается сельского хозяйства, да, у нас же раньше коровники были, хатоны были прямо к балагану, для того, чтобы тепло было. От коров выделяется тепло, и температура там была выше. А если эти два явления соединить, то тогда в сельском хозяйстве огромные коровники, их не надо будет отапливать. Вот эти не просто разговоры, вот есть график таблицы, это наружная температура синяя идет, а красная идет это температура внутри гаража, где каждый день эксплуатируется грузовая машина. А если сочетать вместе с коровником, то можно было бы добиться хороших результатов. Но сейчас формат-то очень короткий, да, поэтому я сейчас вот второй блок, да, расскажу о том, как можно связь организовать в отдаленных участках. Вот в прошлом году мы делали экспедицию на надувном катамаране, прошли с Якутска до Новосибирских островов. И на любой момент мы имели связь. Вот такой спутниковый пейджер, да, он, в отличие от спутникового телефона, он имеет двустороннюю связь. То есть в любой момент можно позвонить. И причем его трафик меньше, и стоимость самого аппарата меньше. И даже дело доходило до того, что вот наш трафик, да, экспедиции, его можно увеличивать очень до больших масштабов. И получалось так, что когда мы останавливались на этих островах, набрать пресной воды и порыбачить, у меня супруга звонила, почему остановились, говорит. И до этого я испытывал такую связь со спасателями. И когда выезжали в Вилюйский район на поиски ступеней ракеты, возвращались, я видел, что они остановились в Вилюйске. И когда приехали, я у них спрашиваю, вот почему 3 раза заходили в продуктовый магазин. И им эта технология не понравилась. Но по жизни, да, это мы предлагаем создать портал вот «Безопасная Арктика», чтобы в каком-то одном улусе, пилотный возьмем проект, и было бы несколько вот таких телефонных трекеров, которые могли бы пользоваться дальнобойщики, оленеводы, туристы. Дежурный и ДДС знал бы, кто где находится. А потом, когда машина с одной деревни А до деревни Б доедет, там уже на обратный путь уже передавать другому. Тогда бы мы не тратили бы огромные средства на поисково-спасательные операции, аренду вертолетов. Самое главное, мы спасали бы жизни людей. Это вполне решаемо и практически работающее.
Вот другой вид связи, Wi-Fi роутер. Видите, эта технология, она такая карманного размера. Мы на своем катамаране его поставили, вот приподняли наверх маленькую антенну, и вокруг несколько метров доступна Wi-Fi связь. Все члены экипажа экспедиции нашей, кто был свободен от вахты, они лежали со своими телефонами, как обычно, и имели связь со всем миром. Она, как бы для отдаленных местностей, мне кажется, очень хорошая возможность иметь постоянную связь. Наши соседи в Магаданской области вот построили спасательные вагончики по федеральной трассе, 10 вагончиков. У них стоимость вагончика 1,5 миллиона. И трафик в месяц на каждый вагончик бюджет тратит 100 тысяч рублей. То есть получается по миллиону Магаданская область платит за организацию связи вдоль по трассе. Я предлагаю, что можно идти другим путем. Вот, к примеру, мы между поселками Сигенкель, Сибянкель построили во время субботника такой спасательный домик. Спасатели находили у себя на даче кто доски, кто стекла, там печку сварили, договорились с администрациями, построили там домик. Потому что там очень опасное место для зимников. Очень огромная наледь, там погибали люди, и спасатели часто выезжали. После 2013 года все, выездов нету. Мне кажется, в каждом улусе есть зимники, и под таким способом можно было бы обезопасить прохождение там перевалов или наледи, или там, где снегом переметает. А когда люди строят общим колхозом, тогда это получается не халява, а люди берегут, и никто не сожжет и не сломает. В этом году я хочу вот это дело развить и поставить терминал, который обычный городской телефон превращает в спутниковый. И если найдется улус, где вот в качестве пилотного эту технологию разовьем, я готов поставить эти, как сказать, терминалы за собственный счет, чтобы показать, как они работают. Для того, чтобы их не сломали и не увели, скажем, их можно прошить, чтобы разговор был возможен только с дежурным ИДДС или с оперативным дежурным службы спасения. Вот следующий вопрос, да. Вот в зоне работы сотовой связи очень спокойно можно проследить, где находится ваше животное, ваш скот. Долина Туймада или там, где есть сотовая связь, спокойно можно поставить на лошадей, допустим, и знать, где они находятся. Не только вы будете знать, но и члены всей вашей семьи будут знать, где ваш скот находится. И стоимость этого удовольствия около 5000 рублей. Больше нет расходов. А для того, чтобы проследить своих животных, да, там, где нету сотовой связи, мы в IT-парке разработали такие передатчики, которые могут передавать на открытой местности на 7 километров, в глухом лесу на 2 километра координаты своего местоположения. И мы же знаем, что от Канибаза, в принципе, лошади далеко не уходят, в пределах 20 километров, наверное, их миграции происходит. И если на высоте поставить по одному передатчику, то не выходя из Канибазы, можно наблюдать, где находится и как перемещается
ваши животные. Теперь у нас, ну, удивительно, да, в стране там 60% север, но северной техники не производят. И, к сожалению, у нас в республике нету структуры, которая могла бы инициировать создание новых моделей. Потому что весь северный завоз у нас отдан частникам. Вроде бы это хорошо, рабочие места и так далее. Но автопром сейчас у нас движется в не совсем выгодном для севера направлении. Создают Евро-4, Евро-5. Я как спасатель могу сказать, что настрадали с этими машинами. Компьютеры при низких температурах они отказывают. И на зимнике невозможно их отремонтировать. И тем более там завести машину толкачом или как. Поэтому частники ездят на старых машинах. Уралы, КамАЗы, их латает, но все равно у них через пару лет и ресурс кончится, и весь наш наземный завоз северный, он сядет. Сейчас вот такие огрехи затыкают там зелеными рейсами и так далее, но принципиально не решается. Видео можно включить? Хотя должна работать техника, да, которая у нас приспособлена для Якутии, она должна рождаться в Якутии. Сейчас я работаю над тем, чтобы здесь организовать экспериментальный полигон, испытательный МЧС, чтобы вся техника, которая предназначается для экстремальных случаев, то есть для аварийно-спасательных формирований, проходила испытания в реальных условиях Якутии. Тогда у нас будет и прогресс, и стимул для автопроизводителей делать технику для севера. А частники, конечно, им только выжить. И таких на перспективу задач им никто не ставит. И еще одно предложение, да, у меня было бы в связи с экстремальными условиями. И сегодня предыдущие докладчики говорили, что у нас гибель людей от внешних причин, то есть не от болезней. Утонули, ДТП и так далее у нас на 30% выше. Ну все, спасибо мне. Спасибо.